Привет всем! Вырвались на природу, на речку. С Максиком, с дедом. Сейчас будем жарить сало на костре, кататься на лодке. Последние теплые деньки у нас. Лодка, все как надо. Будем Максика учить с ружья стрелять. Да, сына? Да. Сына, будешь с ружья стрелять? Да. Я кидаю, папа кидает. Так что дальше будет очень интересно. Ладно, Мася, помаши рукой. Передай всем привет. Привет. Будешь стрелять с ружья? Да. Ну все. Воды мне кается. Максик первый раз будет стрелять с ружья. Ладно. Ты